Зинаида Александрова, «Капель», читает Кристина Лаская. На солнышке согрелась ель, подтаяла сосна. Идет апрель, звенит капель, в лесу у нас весна. По снегу капельки стучат, подснежник, хватит спать. А шубки белок и зайчат с утра мокрые опять. И замедляя хитрый бег, идя по снегу вброд, проваливаясь в талый снег, лиса из лунки пьет. Жемчужинки слетают вниз. А ну, ловите нас! Ведь в дырочках от светлых брызг под елкой хрупкий наст. Но все же март, а не апрель. Чуть солнышко зайдет, смолкает звонкая капель, и вновь на ветках лед.